Ебать, технологии нахуй, понял, блядь, Blackmagic, блядь, приложение. Все могу, блядь, нажимать. Нажал play и пошла запись. Нормально. Нормально, только ты уже сидишь, блядь, как в чайхане. Ладно, на, держи, все, я готов. Здорово, подписаны! Ты кто такой нахуй? С вами дядя Дима, это мой маленький дебют на ютубчике. Решил с вами делиться информацией, которую сам считаю очень полезной. Спасибо! На этом канале мы будем рассказывать о всяких фото и видео, прибамбасах, разных обучалочках и простеньких штучках, которые помогут сделать ваше видео или фото чуточку лучше. Ну что, погнали! Ой! Зазвенело. Звуковое оформление — это капец какая важная часть твоего видоса. Это раньше было модно просто взять, склепать видосик под музычку, там под биток, да, нашлепать какого-то говна, и все будет нормально. Сейчас так уже никто не делает, это уже не модно, да, это уже ушло на задний план. Сейчас люди хотят не просто под музычку склеено, а сейчас люди хотят немного жира, вкусностей всяких. Ну, вкусно. И что? Кто? Да, правильно. Гай Ричи просто бакалавр звуковых наук. Нихуя Я так себе, хотел блядь. сказать. Для себя я выделил 3 Три, блядь. Сука, дебил, бля. Для себя я выделил 3 фильма Гая Ричи, в которых просто обалденное звуковое оформление. Это «Большой куш». Второе — это «Шерлок Холмс 1». И третье — это «Шерлок Холмс 2». Секрет всех этих звуков крайне прост, а оттого и гениален. Главное просто понять, что может издавать такие звуки. Вы что, угораете? И я вам сегодня покажу, как их синтезировать на примере тех звуков, которые издавал 4 секундами ранее. Далее нам нужно сделать небольшие манипуляции с плагином Equalizer, Pitch и Flanger. И это уже будет что-то примерно похожее на то, что нам нужно. Ну, примерно вот так можно работать с этими звуками, так что дальше все зависит ровно от вашей фантазии. И в свою очередь я хочу поделиться с вами бесплатным набором звуков Нихуя себе! из фильмов Гая Ричи, которые я собственноручно вытянул для вас из фильма. А ссылочка на этот набор звуков, конечно же, находится в описании к этому ролику, так что заходи и скачивай. Ну и не забудь подписаться на наш ютубчик и ВК. Все, братишка, если что, будут проблемы, решай. Нахуй это, на что я, блядь, смотрю, что это такое? Это саундбар, блядь. Я теперь Сабатовского понимаю, который сидит просто, блядь, нон-стопом на камеру тарабохает, и, блядь, вот такой, думаю, как он так это делает, понял? А он же тоже, типа, начинал с хуя в кармане, блядь.